Второй день Международной исламской конференции прошел не менее насыщенно. Участники меджлиса отмечают значимость суфизма в жизни каждого истинного мусульманина, поскольку главная цель – учение в служении Всевышнему. Здесь подчеркнули, что первый президент Ахмад Хаджи Кадыров строго придерживался принципов суфизма, благодаря чему ему удалось избавить республику от лжеидеологов, подтолкнувших чеченский народ к кровопролитию. نوتيجو قاستنا بوسوب دينش آدر دعوات تربحان هدوهن ألشي قادرين نقش بعد شيء طريقة خلردو ويدخل دع كيرت عال شهير ونيس قيتن بوش أشبال إقوش للدشنا تصعدوا تيجي جوردوش إيديش كحدون دع بوسوب دينس كرجلو تسخيل لشبو أرجي دشتور كرجلو أقا الدنيا زامنو شالخي يشال زامنو سقيت مش قلب اللشبو شاش ديشتك ظلم دخوش ليش بشبو تسارن دخا يتردو طريقة تصوف صوفيزما إذا بوسو بدينس عمل يردوي بوسو بديناحا العلوش علما دق دا قضوي إذا شيء نقوك إشي براويلش إشي أسنوش إشي برنسب شاشة ورعان شرا بايمر سنة الحي سنادش سنة نيق يرد عوالر دات إذا مخني سنة نيق جاوالر دويس. В рассмотрении суфизма на территории Кавказа значительную роль сыграл шейх Кунта Хаджи Кишиев. Участники конференции также подчеркнули, что суфизм для верующих подобен щиту от грехов. ناخا بوسو الدنيا ناخن إيشمش باش صوت يقول بيتنش داش ناس إيش إنوش إيش تصوت يقولا نا باش بول بوخمش أوز بوخمش نا دو حلا تسخيل شيش يوتش بوسو الدنيا خا داق دولش دقع سنة صوفي بول تصوف بول طريقة بول يقع بازع بوسو الدنيا إيش نقدرشة تصوف بول شاغل يتوش ودنيا نشوع بولش بول باقي علمنا بوخذ حباركن تنش أغلى تنشول يحصلنا كرت خلر صرنا عال شو هو يعنيلشي اقتصوا بولغ بعندولش خون بيركت بعندولش حدين قوش خلش إيماني إسلامي خلشي إحسان تغش دين قوش تغلع. Одна из главных проблем в исламе – это искажение многих терминов и понятий, которые привносят невежественные люди. Некоторые применяют их в практике, думая, что они служат Всевышнему. В своем выступлении шейх Али Джифри рассказал о последствиях призыва к исламу религиозно необразованных людей. Мы очень нуждаемся в очищении наших душ и в то же время очищение намерения, начиная с очищения. Пришел один человек к пророку и сказал, есть люди, которые борются против зикра. Есть люди, которые борются против некоторых явлений. Кто же совершает джихад? Ответ был таков. Джихад совершает тот, который хочет притворить высшие слова Аллаха в практическую реальность. То есть те науки, которые пришли шариатом, это направлено для очищения душ и духа. Суфи – это тот, кто влюблен в истину и движется к совершенству. Вторая секция Международной исламской конференции началась с выступления потомка пророка Мухаммада, да благословит его Аллах и приветствует, Банна Хафира Амара Мухаммада Салима. Те, кто спекулирует на сознании молодежи, призывая к войне, искажая истинный ислам, будут унижены в судный день. В своем выступлении богослов отметил, что наука суфизм призывает людей к самосовершенствованию, к совершению благих поступков, что в свою очередь сближает его с Всевышним Аллахом. Одним из ярких примеров человека, который привел свой народ на праведный путь, первый президент республики Ахмад Хаджи Кадыров. Ученый-богослов отметил, что это человек высокой нравственности, стремившийся к довольствию Аллаха. Шейх Ахмад Хаджи Кадыров, имеется в виду, который был муфти этой страны, и
убедил своих учителей, шейхов в правильности своего выбора, и который положит конец над лицемерами и распутниками, и посвятил и пожертвовал своей жизнью ради спокойствия и стабильности своей страны. Те, которые являются носителями искаженных идей о халифате, сегодня в течение 70-80 лет не могли реализовать свои идеи, они не смогли сделать даже частицу того, что удалось сделать этой стране, Чеченской Республике. И видно, что эти люди ходят к тем ученым, к тем улемам, пытаются уговорить их и заходят черными флагами в безопасные страны и приходят в страну, где в течение 70 лет люди в тайне совершали намаз, молитву, и сбивают их с пути. И поэтому здесь случилось то, что случилось. Имеется в виду мельница, через которую были пропущены жизни очень многих молодых людей. И то, что сейчас есть в этой стране, тоже имеет свои причины. Интерпретация термина «суфизм» в современном мире. Как выбрать механизмы образования этой науки? Суфизм – это следование Корану, красивый нрав и стремление к лучшему. Недостаточно прочесть книги, необходим духовный наставник. Присутствующие пришли к единому мнению, что рекомендации этой конференции должны выполняться и в других странах. Возможно, тогда получится приостановить кровопролитие в мире. В завершении встречи богословы выразили свою благодарность Рамзану Кадырову за возможность проведения подобных форумов. Зура Саламова, Дани Хаухаров. Новости.